No one owes you anything, I think. You need a shotgun blast, a kick in the ass. So paranoid. Watch your back! Oh, yes. Watch your про историю создания этого фестиваля. Традиция у нас уже на трек. По 23 февраля мы проводили общежитие. И потихонечку начали распространяться в узкую планку. Традиция на уровне факультета, сразу же родилась вместе с общежитием. Последним местом был застой, конкурс спортивный. Пришла идея, решила собралась и Посмотрите, вот это вот, тут занакаченный совсем фулочка вам понравилось? Нормально. Я себе понравилось? Так. У нас реально цікаво високі позиції формулистінку. Ми стараємося це якось підтримувати нерівні факультет. что многие из ребят, которые сегодня боролись, я их уже неоднократно видела на подобного рода соревнований. И даже некоторые из них занимаются в нашем армии сравнить сравнению с предыдущими которые значительно отвесился, и мне это приятно признать, поскольку я хочу на этом факультете. Что тебя привело в спорт? Это как бы больше мужской, чем женский? Ну, если так говорить, в общем-то, да, действительно, это более а, тяжелый вид спорта. В нашей федерации как киевской, так и украинской, очень много и всемирной, очень много девушек, которые занимаются спортом. Спорная Украина, вторая в мире в виде спорта. Добавляется вообще сегодняшний чемпионат? Отметили бы для себя каких-то участников? Да, есть потенциальные сильные ребята, единственное, что не хватает, конечно, опыта и техники. И есть ребята, которые у меня, они выделяются среди остальных. Несмотря на то, что вчера была тренировка и все ребята были сегодня как бы убиты, но тем не менее показали, что тренировка дает свое и результат Хотелось бы сказать с вами, с нашим партнерам, а также с судьям с Киевской Федерации Армспорта. Хотел бы от своего имени Благодаря всех участников и организаторов. Я являюсь президентом Київского губерлята спорта. Приглашаю всех предлагать свои занятия, все тех приглашаю на тренование. В лютому місяці буде проводиться чемпіонат КПИ. Уже традиційний. Я вас все запрошую, сподіваюся, що звучит людей.